Итак, у нас есть автомобиль Renault Scenic. После приобретения владельцем этой машины, они приехали и попросили машину обслужить. Посмотрев масло в коробке переключения передач механической, там было не масло, а настоящая жижа. Заменили масло. После замены масла владельцы данного автомобиля проехали 300 километров, и она зажужжала, загудела, то есть издает непонятные звуки. Но вот сейчас мы попробуем разобрать данную коробку переключения передач и посмотреть, что же там на самом деле гудит. Это что, синхронизатор пятой передачи, да? Угу. Так, обычно гудит, разбивается подшипник, подожди. Вот. Это обычно посадочное место под подшипник. Здесь не сказал бы. Наружная линия подшипник подсаден. Так, на валу. Это вот. Легко, шайба. Ржавчина. Если ржавчина, значит это вода. Скорее всего, поэтому она и гудела. А этот вам? То есть какой вывод? Скорее всего, коробка была загудела, ее подлечили так называемым доктором, и был продан автомобиль. Наружная дома тоже начала.